С подразделения ХОРТ, подразделение Черный Прапор, а также координационный центр громадской БСПК Украины в городе Харькове получили сигнал от местных жителей о том, что идет геноцид населенного, населения населенного пункта Соколова. Их травят отходами молочного производства, находящегося здесь молокозавода. Были Ими написаны жалобы в прокуратуру, в селищную раду. Реакцией на это все был суд, который постановил оштрафовать на 1000 гривен данное производство. Данное производство работу свою не прекратило. И теперь выливает отходы свои не сразу в реку, а возит чуть-чуть на 2 километра дальше. это просто снимает, Раз в день происходит такой Раза раз, три. Раз, раз. Эти машины были нами задержаны, засняты, опрошены водители. И теперь мы хотим потребовать, чтобы э, данное производство было а, остановлено для того, чтобы э, закончились их, их преступная деятельность и геноцид у, у, народа Украины. Хай они сделают этот а стойник, чтобы вся их града сникала куда-нибудь, ну не нам под ноги. Моя дочка робить ходить них на панораму. Ні, ага. должны быть у них где-то очистки. У них постоянно, ну, оце сьогодні не тече, вчора не текло. А постоянно тече. Да, Ось де даже мокре стоїть. Сейчас даже он декав, не там мокре. Угу. у них прямо напрямую с завода идет самотоком, вытекает все это. Это сейчас они чуть-чуть... Вот, хай пока, да их не отстойник, хай они... Вот сюда у нас текает. Поляна. Ну, у нас петли сама даже. Приезжали и пробы брали с прокуратуры. Сейчас они, может, трошки и затихли. Люди в непонятных непонятно А кто? Кто? люди вам представились. Вы давайте, а? говорите пол. Люди вам представились. 8, Да, да. А что вы прячете? Они хотят зайти на э, завод э, и якобы мы отправляем окружающий среду. Воняет все равно. Вы, вообще, вы, имеете право сливать отходы туда. Какие с отходы? Где Ваши мы например, отходы! Покажи, у нас видео пошли, мы сходим, с видео, пошли сходим, пошли сходим пока. Да, пусть вы, видео можете делать хоть миллионы. Хорошо, подожди, а 98 тысяч это такая инспекция. Скажите мне, что с вами инспеции? делать, если вы, блядь, сливаете отходы, травите людей? Что с вами делать? Вы можете вот быть. У меня живут только вот и воды. Тише сейчас. Вы травите людей. Гарантистам помогаешь, да? Шу -шу. Это что за ТНР кричал? А, а, я вот, помню, мы а, в да, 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 да. да. да дружище. это да, Дружище. да? Дружище. Я 25 лет отработал в милиции. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Я лаз... Я вызывал. И Я Я Я выживал. Я выживал. которая отлила вот там вот отходы Я выживал. Был на прошлом машина заехала назад, заезда на с да. этой машине середине зоны. Мы представляем с собой координационный центр громадской обеспечения Украины, все украинские организации. Вот поступила жалоба от нашего населения. Вы торговали почты, что происходит. По поводу всего, что происходит здесь. Вывозится машина, зафиксирована видеосъемка, сливается да, рядом да, с заводом. Да, я могу пояснить, что согласно договору с ремонтным механическим заводом города Змеева, который на котором имеются сертифицированные очистные сооружения. Отходы отсюда вывозятся туда, там они утилизируются, и вывозятся частично нашей машиной, частично наемной машиной. Это раз. По данному конкретному случаю, о котором вы Но говорили, надо, что вы зафиксировали что нашей машины, работы, нашего надо, водителя. А ну, во-первых, во это был несанкционированный слив, это раз, да. ну, скажем так, потому что деньги выделяются, Россия. транспорт выделяется, условия все есть. Схема, которую я вам описал, она абсолютно законна. И на данный момент идет судебное разбирательство как раз по этому вопросу. Я ну, по поводу данной ситуации я могу пообещать и сказать сказать пообещать, что все меры необходимые для того, чтобы устранить данную ситуацию и ну, как-то выйти из нее законным способом, все будут меры приняты. Это это я обещаю.